Миллионы огней вплелись в пейзаж зимнего Копенгагена. Третий год подряд здесь проходит грандиозный фестиваль света. Город украсили 60 инсталляций, а знаменитый парк Тиволи стал еще сказочнее. Здесь очень красиво, чувствуешь себя ребенком. Я очень рада, что увидела это. Если потеплее одеться, даже не вспоминаешь о холоде. Здесь здорово, и смотреть на огни очень приятно. Они создают уютную, теплую атмосферу. Дизайнеры украсили огнями все здания и аттракционы парка. Каток освещен миллионом лампочек, а по озеру плавают 11 лебедей. Магия света будет властвовать над датской столицей больше 3 недель. Полюбоваться инсталляциями можно, прогулявшись по городу или заказав экскурсию по воде.